Писать, переписываться. Видеть, видеться. Узнавать, знать, знакомиться. Говорить, разговаривать. Сегодня поговорим о совместном залоге в казахском языке. Совместный залог – это взаимные совместные действия с кем-либо. Прибавляя к корню глагола суффиксы «ос», «с», мы образуем совместный залог. То есть глагол будет показывать нам, что действие совершено с кем-либо совместно. Итак, примеры. Жазу – писать, жазысу – переписываться. Мы берем глагол жазу, откидываем у, прибавляем к корню жаз твердый суффикс «ыс», жазыс и прибавляем у. Мен досыммен жиі жазысамын. Я с другом часто переписываюсь. Второй пример. Көру мы прибавляем мягкий суффикс «с». Көріс. Біз келесі аптада бұйырса көрсеміз. Мы на следующей неделе, даст Бог, увидимся. А если вы скажете «біз келесі аптада бұйырса көреміз», то здесь поменяется смысл предложения. Не увидимся, а увидим. Следующий пример. Тану, тансу. Тану – знать, узнавать. Танысу – узнавать друг друга, то есть знакомиться. Мен араймен өткен жылы таныстым. Я с Арай познакомилась в прошлом году. Таныстым. И самый последний пример. Сөйлеу, сөйлесу, что часто путают наши ученики. Сөйлеу – это говорит один человек. Сөйлесу в диалоге задействованы два человека. Біз кеше телефонмен 15 минут сөйлестік. Мы вчера по телефону разговаривали 15 минут. Под видео я оставлю несколько глаголов, от которых образуется совместный залог.